Ты говоришь, что нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры, нет любви. Когда же Божья милость изольется на жизнь твою и на твои пути? Ты одинок, печален, обессилен, нет рядом близких, нет твоих родных. Они идут дорогою в погибель, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно, не иначе. Терял ты много, меньше находил, но Он с тобою был в долине плача и чудным образом оттуда выводил. Ты говоришь, так много испытаний, по силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий, и милость Господа над нами до небес. Он перевяжет раны, Он поможет и выведет тебя из тьмы на свет, так как Господь никто любить не сможет. Пока что ночь, но близится рассвет. Придет к тебе желаемая помощь, пройдут печали, скорбь и теснота. Господь с тобой, помочь тебе Он хочет. Ему, поверь, важна твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе: не бойся, не огорчайся, не тоскуй, не плачь. В любой беде я рядом, я с тобой. К тебе протянута моя десница, к твоей душе простерты небеса. И пусть другие отвернутся лица, но я твой Бог, люблю, люблю тебя. Но почему не можешь ты поверить, запомнить и на сердце записать, что нет такой нужды на целом свете, которую бы я не мог понять? Ты говоришь, ничто не помогает, но если сколько-нибудь можешь, верь, проблем неразрешимых не бывает у Господа искупленных людей. О, если бы ты только знал, как больно мне видит, как скорбит твоя душа, ведь я купил тебя ценою крови, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебя ранил, тот меня коснулся, а кто тебе помог, в том я живу. Не думай, что ты в вере обманулся, и нет конца страдания твоему. Когда ты плачешь, плачу я с тобою. Мне тяжело смотреть, как ты грустишь. Я слышу твой протест, твой слезный ропот и все, о чем другим ты говоришь. Ты все забыл. Забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край, потом взывал ко мне и горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и слезы не заметит, и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых тланей свою любовь великую к тебе? Хоть ты подчас упрям и непослушен, моя любовь не кончилась, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончания дней. Ты драгоценен, как зеница ока. Я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога. Я возлюбил тебя, я возлюбил. Лишь потерпи, смирись еще немного. Увидишь, я победу совершу. И радость дам тебе взамен тревоги, и мир святой дам сердцу твоему. Придет к тебе желаемая помощь, не унывай и не тоскуй, душа. И помни через всю жизнь, что твой Спаситель навеки вечно возлюбил тебя. Я пронесу тебя через все страдания, и благодать с небес пройдет в твой дом, и ты пройдешь сквозь эти испытания и станешь золотом, очищенным огнем. Аминь.